Грохот двери разнесся по квартире так, будто старые стены сами вздрогнули от неожиданности. Марина никогда не считала себя взрывным человеком, по жизни она была тихой, ровной, терпеливой. Но сейчас ее голос, сорвавшийся с губ, будто был не ее собственным. «Это моя квартира, кретин. И мамашу свою забирай», слова вылетели, как раскаленный пар. За секунду до этого она пыталась сказать все спокойно, объяснить, донести мысль, но накопившееся внутри давление оказалось сильнее всякого здравого смысла. Свекровь, Валентина Ивановна, стояла в дверном проеме так, как будто собиралась своим телом остановить поезд. Ее пальцы, тонкие, но цепкие, так глубоко впились в косяк, что казалось, дерево вот-вот затрещит. В ее взгляде застыли возмущение, обида и привычная уверенность, что весь мир должен вращаться вокруг нее и ее мнения. «Я никуда не уйду», — выкрикнула она, откидывая голову назад, словно актриса в самодеятельном театре, «это мой дом. Я тут сына подняла, я тут все делала, и снова, мой дом». Марина уже потеряла счет, сколько раз за 3 года она слышала эту фразу. 3 года терпения, сглатывания обид, попыток не реагировать на колкие замечания свекрови, которая, казалось, жила только для того, чтобы исправлять, критиковать и направлять каждого в радиусе 3 метров. Особенно Марину. Сергей, ее муж, стоял чуть позади, словно подросток, застуканный на месте преступления. На нем была серая толстовка, растянувшаяся на локтях, та самая, которую Марина просила выбросить уже 2 месяца. Он держал руки по швам, будто в армии, и при этом все равно умудрялся выглядеть виноватым. Его взгляд скользил между матерью и женой, прыгая, как мячик между стенами, но ни в одном направлении не задерживаясь. «Марин, ну хватит», — пробормотал он, неуверенно делая шаг вперед. Но голос был таким тихим, что он скорее растворился в воздухе, чем что-то изменил. Марина смотрела на них обоих и чувствовала, как из груди выходит что-то большое, тяжелое. Не гнев, нет, гнев давно прожег все, что мог. Это была усталость, глухая, тотальная усталость от того, что она постоянно в доме, который не ее, в жизни, где ее слово всегда последнее, но только в смысле последнее, которое услышат. «Это не твой дом, Валентина Ивановна», Марина старалась говорить ровно, но голос все равно дрожал, слишком много эмоций сидело глубоко, «вы живете у нас. По нашей доброте, вы сами попросились пожить после операции. Мы не возражали, но прошло 7 месяцев. И что?» — вскинулась свекровь. «Я после операции, мне тяжело. Мне нельзя нервничать». Марина на миг зажмурилась. Она вспомнила, как месяц назад свекровь во всю мощь орала на нее за то, что-то купила неправильный соус для мяса. Тогда нервничать, значит, можно было. Но когда требовалось взять на себя хоть крупицу ответственности, сразу болезнь. «Вам уже лучше. Врач сказал, что вы полностью восстановились», — тихо напомнила Марина. Валентина Ивановна отмахнулась. «Да что врачи понимают? Сын у меня один, и я его не брошу на такую. Глаза ее злобно сузились. «На такую, как ты». У Марины дернулся уголок губ, не от улыбки, а от резкого внутреннего толчка. Она так устала от того, что свекровь считает ее врагом, конкуренткой, персональной угрозой, а не женщиной, которая просто хочет спокойной семейной жизни. 3 года назад, когда она выходила замуж, ей казалось, что Сергей – спокойный, добрый человек. Он действительно был таким, пока рядом не оказывалась его мать. Стоило ей появиться в комнате, Сергей превращался в маленького мальчика, который боится не соответствовать ожиданиям. «Мам, ну хватит», — робко сказал он снова. И снова его слова рассыпались в воздухе. Валентина Ивановна развернулась к сыну, ее голос стал приторно-сладким. «Сереженька, сынок, она не ценит тебя. Она хочет меня выгнать. Она хочет разрушить нашу с тобой семью». Марина хмыкнула. «Наша семья». Как будто Марина вообще не жена, а временная гостья. «Я просто прошу уважать границы», — сказала Марина, — «это единственное, чего я хочу. Чтобы у нас был свой угол. Чтобы никто не входил без стука. Чтобы никто не забирал наши вещи. Чтобы никто не дирижировал нашей жизнью, как будто мы марионетки. Я никому не дирижирую», — свекровь топнула ногой, — «просто вы живете неправильно. Сергей всегда ел суп 2 раза в день, а ты ему тут макароны суешь.
Ты ему рубашки гладишь не так, штаны ему сушишь, как попало. Да у тебя каждая мелочь неправильная. Марина почувствовала, как в груди поднимается что-то темное. Она знала, что именно такие мелочи, превращенные в оружие, отравляли их дом. Она знала, что Валентина Ивановна не уйдет просто так. И она знала, что Сергей снова промолчит. «Мы взрослые люди», — сказала Марина устало, — «мы сами решим, что правильно». Сергей открыл рот, закрыл, открыл снова, но слова не вышли. Валентина Ивановна всплеснула руками. «Вот, видишь, он даже говорить боится. Ты его задавила, ты пытаешься его от меня оторвать. Хотела бы, уже ушла бы сама. Но тебе же квартира нужна. Тебе же удобнее в моей». Марина подняла глаза. «В вашей?» – тихо спросила она. «Эта квартира записана на нас с Сергеем. Поровну. Вы знаете это». Свекровь отмахнулась. «Это формальности. Морально, это мой дом». Морально, Марина поняла, что спорить бесполезно. Она смотрела, как Сергей, ее муж, переминается с ноги на ногу, избегая ее взгляда. Она знала этот взгляд. Боязнь сделать шаг, боязнь сказать «мама, хватит», боязнь взять ответственность. В их отношениях эта боязнь стала третьим жильцом, незваным и навязчивым. Марина разом осознала, что стоит на перекрестке. Перед ней два пути. Один – продолжать терпеть, надеяться, что все наладится, ждать еще чуть-чуть. Другой – признать, что иногда семья – это не про кровь, не про родство, а про границы, уважение и выбор. Сергей поднял на нее глаза. И в этот момент Марина поняла все без словаря. Там не было решимости, не было позиции, только страх и привычная зависимость от матери, которую он не хотел или не мог разрушить. Словно кто-то внутри нее щелкнул пальцами. «Понимаю», — сказала Марина. Сергей заморгал. Что понимаешь? Что ты никогда не сделаешь выбор, пока мама рядом», — сказала она спокойно, — «а мама рядом всегда». Свекровь победно вскинула подбородок. «Вот именно, я рядом, и буду рядом, пока живу». Марина вдохнула, и впервые за долгое время ее вдох был полным. В другом, более честном доме, она бы, возможно, плакала. Но здесь, в этой квартире, пропитанной напряжением и чужими правилами, ее глаза оставались сухими. Она сказала всего одно: «Тогда я сделаю выбор сама». И комната будто замолчала, даже старые трубы перестали гудеть. Валентина Ивановна растерянно моргнула, не ожидала, что на нее перестанут реагировать, что ее голос перестанет быть самым главным. Сергей шагнул вперед. «Марин, подожди». Но Марина уже знала, подождать – это то, что она делала 3 года. И ждать больше нечего. Это был конец. Но внутри, под слоем боли и усталости, едва слышно шевельнулась искра. Начало.